Кстати, я добавлю, вот я знаю вопиющий случай, у нас тут есть такой Днепропетровский тепловозоремонтный завод, там директор был предыдущий, он, по-моему, без товарных операций сделал на протяжении там, нескольких лет на 40 миллионов. Рублей. Ну, то есть, тупо отправил деньги на какую-то помойку и получил наличные за государственное предприятие. То есть, это не бизнес-операция, не оптимизация налогообложения, не там, оптимизация прибыли. Просто тупо отправил деньги, ему потом вернули ему, его, ему с подельниками, вернули наличные. Это было вскрыто. Причем он это сделал, там, по-моему, 8 миллионов фигурировали только за, буквально уже при новой власти и не при преступном режиме, там, с апреля по июнь. То есть он оказался в СИЗО, а потом по команде из Киева наш областной прокурор поехал его вытаскивать из СИЗО, закрыл проваджение отменил педозру. Да, я ему позвонил, спросил, вы, я говорю, вы когда его встречали, вы с шампанское с цветами взяли, если вы что встретить? Ну, такой у нас был разговор, ну так, в виде шутки. Говорит, ну команда сверху, что можешь. что я могу сделать? Закон об особом статусе, это народное название, скажем так, или журналистский термин. На самом деле, речь идет об особенностях местного самоуправления на территориях, не находящихся под контролем. Не хочу говорить, под чем контролем это находится, будем говорить, под чем контролем не находится. Не, находят, не находящихся временно под контролем украинского государства. Вопросы местного, местного самоуправления на этих территориях. Там живет в Донецкой и Луганской области жило, по-моему, до начала всех событий в районе около 7 миллионов человек. На территории, которая находится сегодня не под контролем, по моим оценкам, находится около 4,5 миллионов человек. Они как-то должны жить, управляться, пережить зиму и плавно интегрироваться обратно в украинское государство. И мы должны создавать эти условия. Как многим из нас, иногда не печально и не противно это делать. Но мы должны понимать, что из этих 4,5 миллионов человек, минимум 4, ,4 миллиона 400 тысяч человек ни в чем не виноваты. И мы, находясь рядом с Донецкой областью, Луганской, мы могли попасть в такую же самую ситуацию, если бы, может, были ближе к границе или к нам бы оказались. У нас оказались там не царевы, а еркины в свое время, а мы были бы к этому не готовы. То, Что касается всей остальной территории Украины и, как вы говорите, децентрализации, процесса децентрализации, это очень болезненный процесс, который центральная власть не хочет идти. И поверьте мне, что люди, которые сегодня находятся в оппозиции, которые кричат громко о децентрализации, попав в областные кабинеты, особенно в кресло министра финансов, там премьер-министра, они смотрят на эти денежные потоки и думают, а с какой стати нам лишаться всего этого права, как это, поворачивать финансовые реки. То сегодня как работает финансовая система, кстати говоря, изобретенная нашими с вами земляками, Павлом Ивановичем Лазаренко и Юлией Владимировной Тимошенко. То есть все деньги собираются снизу, идут наверх, как раньше в доме быта было. Вот, а потом сверху они распределяются по остаточному принципу, кому по регионам, кому что придется. И когда ты сидишь наверху, и мимо тебя течет денежная река, хотя она не твоя, и к тебе отношения не имеет. Тебе у тебя создается иллюзия, что ты можешь управлять этим потоком. И ты действительно можешь создать какие-то незаконодательные, не законодательные, а подзаконодательные вещи, там, как решение Кадмина, там, еще чего нибудь распоряжение министра финансов. Чтобы эти деньги туда дал, а туда не дал. То есть выстраивать кого-то в очередь, создавать искусственный дефицит. Потом к тебе приходят, говорят, за то, что вернули региону твои деньги, они говорят, дай 20% отката, или 5%, или 15%. Потому что если вы меня спросите, что произошло на Донбассе, то я считаю, что на Донбассе произошла смена элит. При помощи России, без помощи России, но она произошла. Видно, вот эти 20 лет, 23 года правления Рената Леонидовича и его ближайшего окружения на Донбассе, они, в общем-то, тоже повлияли на настроение там, и на то, что там произошло. И я не уверен, что те, кто сегодня находится на Донбассе, там, даже под тем как мы его называем особым статусом, они хотят видеть Ренат Леонидовича обратно на Донбассе. А если бы они, допустим, еще и Мариуполь там прихватили, успели прихватить пока мы не, не вводили военное положение или не понимали, что происходит, то я думаю, тогда Ренат Леонидович мог бы умножиться на ноль. Не, ну много есть вещей, которые в, общем, в течение 23 лет мы не понимали, думали, что это правильно. А сейчас выяснилось, что это неправильно. Вот, например, формирование армии. Я считаю, что не может армия формироваться как, я не знаю, там в Киевской Руси княжество. Дружины каждого князя и выходят на поле боя. То есть не может быть территориального принципа формирования вооруженных сил. Может и в этом проблема, потому что Донецкие служили в Донецке, а Львовские во Львове ввиду экономии средств бюджета, потому что генералитету там предыдущему надо было дача строить. И якобы вот это, это псевдоэкономия средств. Поэтому потом в итоге мы не хочешь кормить свою армию, кормишь чужую. И с точки зрения потерь, допустим, попала под обстрел там 51-я Волынская бригада. Там на Волыне дороги перекрывают. Потому что ужасы, а хоть это и цинично звучит, но когда призыв идет перемешанный, то есть вне зависимости от места, то есть люди служат со всех регионов и областей Украины, ну и потери равномерно распределяются, и ужасы как-то легче переносятся. Но проблема же у нас с армией какая случилась? У нас получилась проблема с вот этими котлами и котелками, которые все время случались в течение двух месяцев. У нас произошла наибольшее троение, это потеря доверия солдат своим командирам. То есть солдат, который идет в бой, он не знает, завтра окажется он в окружении или не окажется в окружении. То есть он пошел, а соседи справа и слева не пошли. Или батальоны пошли под Иловайск, а пятый батальон теробороны из Ивано-Франковска, как сказано, оказался под Запорожьем. А командующий сектором Д, говорят, тоже покинул свои войска и куда-то уехал. Может, он неплохой командир, может быть, он начальник снабжения хороший, он, по-моему, зампотыла был. Но он не мог командовать сектором Д. А генерал Хамчак оказался со своими солдатами в окружении, стоял там до последнего. И, в общем-то, в звании генерал-лейтенанта был в окружении и вышел с окружения. А хотя за ним была особая охота. Ну, потому что генерал-лейтенант, командующий южного направления. Правильно? Но ну, вышел из окружения. И был до последнего со своими бойцами. И солдаты были стойкие в обороне, и в том же выходе из окружения, который является одним из самых сложных видов боя. Потому что знали, что их командиры с ними, и они им доверяли. Вот такая ситуация. Да, то, что касается Харькова и Одессы, за Одессу вообще можете быть абсолютно спокойны. В Харькове есть Геннадий Адольфович Кернис, который, в общем-то говоря, достаточно четко и однозначно высказал даже последние там, две недели назад свою позицию, что Харьков это украинский город и... Первая украинская столица, и он был, есть и будет с Украиной. Вот. То, что касается руководства области, Игорь Миронович Балута, наш коллега, мы не можем сомневаться в его патриотизме, он тоже все делает для того, чтобы все было в порядке в Харьковской области. Харьковская область является более, скажем так, прифронтовой еще, чем Небропетровская. Ну, может, не более, но достаточно она граничит с севера, с другой стороны она граничит с Россией, они находятся в достаточно таком географически изначально тяжелом положении, ну так они удерживают ситуацию и в общем-то и настроения в Харькове поменялись достаточно и проявление. А минут мы ваш про Одессу Днепр, да и Харьков, Я не, мы пройдем по Львову пройдемся тоже. Вот. То, что касается Одессы, там настроение после, к сожалению, надо было пережить трагедию, для того, чтобы настроения поменялись. Мы никогда не можем сделать все без трагедии. Ну, кроме Днепропетровска, тут нам все удается. У нас самые умные и толерантные люди живут в нашей области. В Одессе после трагедии настроения явно поменялись, и, к сожалению, Немировский, предыдущий губернатор, он, в общем-то, неплохой, может, человек, но как-то он упустил... На какой-то момент бразды проявления, здесь это как в спорте, потеря концентрации даже на мгновение, ты получаешь там гол в свои ворота. На последних минутах очень часто. И он потерял концентрацию, и вот получилось то, что получилось. Я с Палец общаюсь ежедневно, по несколько раз, держим руку на пульсе, там все вроде нормально, получено. Сезон, правда, был испоганен, туристический. Вот, Одесса потеряла много денег от отсутствия большого количества туристов. Ну, что, все теряют? Вопрос сегодня не в деньгах.